Научите меня быть недоброй. Я серьезно, достала. Я наивная и пытаюсь для всех быть удобной. Прилагаю усилий немало. Отказать не умею. Человек ведь так просит, ему нужно помочь непременно. А взамен зимой снега не спросишь. Всем все жалко, все так драгоценно. Я пытаюсь хвалить всех, лелеять зачем-то. Поддержать, если шатко стоит. А сама я не слышу в ответ комплиментов, и плеча нет, что в беде защитит. Я готова купить даже гайды, все прочесть, изучить наизусть. Буду следовать каждому правилу. От волонтерства этого излечусь. Я теперь понимаю, откуда стервозность возникала в, казалось бы, доброй душе. Это уроки от жизни, чтобы гордость смогла воспитать ты в себе.